Так, все, теперь у нас есть доступ до нашей системы. То есть мы вот этот же компьютер ставим на кондиционер. И дальше подключаем к нему сенсоры, выводим его на доступ интернета, подключаемся к нему через консоль SSH. Вот наш доступ, в принципе, вот наша система. Все, у нас есть полный доступ до системы.